Блядь, сука! Сборную России ждут финны, серьезный соперник, действующие чемпионы мира, которые будут играть на... Брут! Блин! Чё? Блядь! Сука! И всем, кто нас смотрит, большое человеческое спасибо. Эвакуирована в результате пожара на теплоэлектроцентрале. Сообщила с причин возникновения. Нифига придурок! КамАЗ. Ёб твою мать. Твою Все, сама не в сторону. Пиздец. Спроси, что ты. Однажды знакомый. охуеть. Опс.
экзамены. Первый тест выпускники пишут Ёбана в рот. 28 мая. О, это, блядь, пидорас!